Как красиво поставить наглого человека на место в присутствии других людей. Есть просто незаменимая для этого фраза, после которой ваш обидчик почувствует себя нелепо и глупо, а люди из вашего окружения будут знать, что вы не терпите грубых, неуместных вопросов и комментариев и не собираетесь их молча проглатывать. Поэтому в ответ на грубость скажите человеку: «А ты что, действительно думаешь, что это стоило говорить? Ты и правда ждешь, что я на это отвечу?» И если он все же ответит «да», то скажите ему что-то вроде: «Ну тогда тебе сегодня просто не повезло».